Так, Prado 120. Лечим стук в рулевой колонке. Так, дефектую, ищу, где что. Вот такой стук. Ну, слышно. Значит, долез я, добрался вот сюда, до карданчика. Вот до этого. Грешу на него пока, потому что вот так вот, если рулем и рукой трогаю, вот здесь вот он чуть-чуть ходит вроде. Сейчас сниму, посмотрю. Для того, чтобы добраться, тут особо ничего много не надо. То есть снимаем панель нижнюю, отстегиваем вот эти фишки, где привод зеркал. Вот эти вытаскиваем, откручиваем здесь болтик, снимаем пластиковую заглушку, вот эту, под ней тоже болтик, и откручиваем болтик вот здесь, вот там вот он, вот он. Все, сейчас сниму карданчик, посмотрю, что будет. Так, дефектовка выявила, но, по крайней мере, не точно. Я вот здесь зажимал вал струбциной и дергал руль. Вроде не болтается. Сам вал тоже, когда он выдвинут, ну, есть небольшой ход. Прям совсем небольшой. Но стуков нету. Надеваю сюда. Так, вот сюда, когда надеваю, ну, муфту, она болтается. Ну, думаю, что стук здесь. Вот взял термоусадку, как пишут. Попробую сейчас ее осадить, надеть, все собрать. Ну и будет видно, тут была проблема или нет. Потому что грешил на крестовину, крестовину снял, крестовина нормальная. Так, ну вот, обнаружился, похоже, стук в шарике. Вот, если я буду дергать вверх-вниз, вот он ходит. Будем пробовать сейчас что-то с этим счастьем делать. Так, ну вот, попробовал, подлечил. Сейчас вал не болтается, не ходит вообще. Не знаю, как надолго хватит, но, по крайней мере... Так, я пробовал, как там рекомендуют, с майонеза ряба, но банки такой нету. Попробовал с канистры, с пластиковой, оказалась толстая. Вырезал с банки из-под тормозной жидкости, очень тоненькую. Вот, и подложил шайбочку под пружину. Ну, по крайней мере, посмотрю, получилось, нет, шарик в любом случае заказывать. Но, по крайней мере, будет известно, в нем ли дело. Подшипники вроде нормальные. Вот, сейчас установлю и проверим. Так, вот если что, кстати, шарик разбирается вот так. Опускается до конца и вытаскивается. Все просто. Также вилку вставляем сюда. Заворачиваем. Все, она на месте. Ну вот, устанавливаем колонку. Значит, совмещаем здесь по нашим меткам шлицы, как мы вытаскивали. 4 болта. Закручиваем гайки. 1, 2. И вот там 2, 3. И с той стороны тоже. Все затягиваем, проверяем. Ну вот. Стука нет. Чуть-чуть, где-то что-то глухой какой-то стучок. Но был вообще конкретный. Все, снимаем руль и начинаем все собирать. Так, вот эти пружины на руль я снимал и натягивал так, продевал проволоку. Но я уже вот эту одел, буквально 5 секунд. Не получится одной рукой снимать, одной показать. В общем, 2 руками тянем за проволоку и сюда спокойненько ставим пружину. Она нормально сюда ставится. Уже пружины тугие,
Поэтому вот лучше с проволокой. Также вторую. Так, пружины стоят. Все, начинаем собирать дальше. Вот если видно. Начинаем собирать дальше. Сейчас ставим переключатели подрулевые, шлейф, руль. Вот, ну и все такое прочее. Подцепляем фишки, потом уже панели. Ставим подрулевой переключатель. Закручиваем 3 болта. Здесь, второй здесь и третий вот он снизу. Так. Вот он. Все. Подключаем фишки. Так, ну шлейф, все собрали, все поставили. Но меня постигла неприятная участь. Метки-то я ставил. А вот с рулем, короче, когда убирал шлейф в сторону, он у меня провернулся. Вот. И боялся, что, блин, неправильно поставлю, и он порвется. Ну, в общем, обороты руля, 5 оборотов, как я сделал. Взял шлейф пальцем снятый и начал его крутить, внутреннюю часть. Через 3,5 оборота он у меня уперся. От упора я покрутил обратно, получилось 5,5 оборотов, 5 оборотов. И на шлейфе написано 5 оборотов, 5 турнс. Вот. Значит, я отчитал 2,5 обратно, руль в прямолинейном положении, метки я везде ставил, колеса тоже. Поставил шлейф, ну, в общем, завел, покрутил вправо, покрутил влево до упора. В общем, поставил все правильно. Поэтому, если кого постигнет такая же участь, случайно шлейф провернется, то есть не пугайтесь, не надо торопиться, просто отсчитываем, пальцем закручиваем его до конца, снятый, и 2,5 оборота обратно. И тут уже ловим, как на руль его поставить. Ну вот, все стало на свои места, еду по кочкам, руль, тишина. Тишина вообще офигенно. В общем, у меня был шарик. Вот этот вот пластиковый. Все отлично.